Даже которая живет в квартире главного контрабандиста Ореста. И нас, предприниматели, заставляют идти к определенным людям, чтобы растамаживать наши собаки. Проблема в том, что у нас идет так, или декларацию не принимают, какие-то отписки, отписки, отписки. Поймите, это хорошо, если груз там колготки, а если груз скоропортящихся. У нас, например, идет овощи, фрукты. Поймите, и мне, когда начинаются вот эти торги, Кому мне пойти, чтобы мой, мой товар прошел не через мой контракт, не через мою компанию, а через другие компании, потому что у них есть ниша, вот, вот эти избранных, список избранных, понимаете, список черных, список белых. Такого не было даже во времена Януковича. Понимаете, вот это такая вот коррупционная монополия. Это все сверху идет. Однозначно это все отсюда. Они на местах. Не Но когда вы меня извините, у меня вот уже партнер есть, который возит, это электроника, это сантехника, у него лампочки, если посмотреть, от 200 до 600 гривен, и ему предлагают растамаживать через того же Ореста по доллару за килограмм, то вы можете простым арифметическим путем посчитать, какая это идет коррупция, и сколько некогда получает наш бюджет.